Как ты себя чувствуешь сейчас? Какое ощущение? Я понял, как просто наша страна. раз, кинул. А кто пидорас? Наши командиры. Да, да. А как ты себя чувствуешь? Тоже плохо. Сам откуда? Полтавская область. Я ехал вообще не сюда, нас мобилизовали. и говорили, будем на тот постах после Днепропетровска, а привезли сюда, как-то А что ты хочешь? Сейчас, дальше. Сейчас я уже понял, что к чему. Хочу домой. Никакой войны. Зачем это? Кровопролитие.

Смотрите, уже у нас.